с соучредителями вместе с нами, ночуют братья, родственники, кто по очереди мы дежурим возле своих ролетов, чтобы не было вывоза товара. Но они хотели сфабриковать это все, у них ничего в очередной раз не вышло. Мы подали заявление в милицию, реакции, как всегда, никакой. Вот мы пришли к ним спросить, что они нам могут сказать, что сделали за это время, какие действия они нашли, кто нашли, может, нарушить, или может, они нашли, кто это все спровоцировал. Ну, в общем, пришли у них спросить, что они будут делать дальше. Пусть нам ответят за эти сутки двое, что они сделали. мы еще дня через день до милиции, нам давали Кроме этих бумажок, Справедливої дії, уваги і помощі ми не бачили. Одні відписки, це вже нам надоїло. Вони говорять, що ми працюємо не в правовому полі. Ми на привозі создали свій кооператив, який хочемо працювати в законному полі. Ми просимо облраду, щоб дали нам розрахунковий що, щоб ми перечисляли гроші.